Так, дробовик. Ты так, ли, ну, давайте ну, дробовиком користуватись. Найдешь дом. полезного. дом. С дробовиком буду шастать. Блук до стрелы. Это прикольно. Но когда тебя убивают, это уже не весело. Так, так хорошо, хорошо. Будемо mm. огорчати, кричати на тебе. Напарник біла. Чи тут ще щось цінне? Так, на кухні я був. Тут начебто нічого. Ммм, барахло. Можливо, зараз у мене на аптечку ще одну вистачить. Можливо. Записка від Хренка. Ага. Просім прощення у біла. Сказав Хренк. І повісився. На другий поверх. Як слід було очікувати, мене ніхто не пускає. Ладно, что я могу тут сделать? Да, власне, ничего. Тряпки не выстачают ни. У меня еще бомба с цвяхами, про яку я забыл. Начебто все. Билл, навалились. Пульта на Я уже сижу. Просто Поставь ногу на сцепление. И когда мы покатим... Я знаю, резко отпустить. Откуда ты знаешь? Ж... А, плевать. Главное, сделай как надо. Эли, готовься. Давай, жми, выживай. Эй, ты молодец, девчонка. Билл, помолчи. Эли, попробуем еще раз. Да, відчуваю, все погано закінчиться все. От меня. Все нормально, єсмь машину. Зараз ты покотишься у нас. Тут горка. Відлізь від мене. І загризли. Навіть не загризли. Побили. В обрез. Эх, на бое как раз в час нас с дробовиком тут легче. там что-то валяется. Кто на бое до дробовика? За А нет, это кирпич. так вот поки на бои все легко и просто давай погнали теперь за нею слышишь звук Останній мене. Погнали! У, аптечок мені треба більше. І через пару хвилин вже варто завершувати. Элли, не глуши мотор. Из-за нее мочи не погибли. Но заметь. Она знает, чего хочет. Ты не жилец, брат. А, да. Вот. Что это? Пригодится, чтобы сливать топливо из бензобака. Спасибо. Билл, по поводу твоего друга, это тяжело. Я... Мы в расчете? В расчете. Тогда вали из моего города. Ты чего это не спишь? Ну ладно. Знаю, трудно поверить, но это неплохое чтиво. Одна проблема. Вот она. Продолжение следует. На самом интересном. Где ты это взяла? Ну, там, убила. Чего, думаю, без дела валяется. Что еще валялось? Ну. Вот. Ностальгия не замучает? Знаешь, эта штука намного старше меня. Надо же, уцелела. Ох, блин. Лучше, чем ничего. О! А вот этого твой белик ночи точно хватится. Угу. Почитать нечего, но фотки занимательные. А Элли, это не для детей. Ого! как, как он вообще ходит с такой штукой между ног? Выброси это сейчас. Нет, подожди, я... мне интересно, вокруг чего столько шуму. Ой, страницы слиплись. Да я над тобой стебусь. Ну все, лети! Мне даже нравится. Может, ты все-таки поспишь, а? Я не устала. Не, только не это. Просто отлично. Что теперь? Эй! Хорошо! Мы ему поможем? Элли, пристегни ремень. А, а этот человек придуривается. <засания> mm -hmm. чудовое место, чтобы закончить этот эпизод. Загрузка серьезно. Я тебе покажу. Вот ублюдок. Да что с ними такое? двух пидстрелов. Люди, что вас взяты? Не, я тебя первый видел. Что дальше? Открой меня, я иду. Ну, счет, ты остани, сдаешься. Ой, рыбы так. Все? Начебто все. Это последний. Ты как там? Ага, вроде Ой, блин тряпущу требудолба ну тряпку здесь есть что-то ценное о Слушаюсь. должен быть способ получше Переключимось на лук та стріли. Сподіваюсь, воно против люд лю... проти людей робот працюватиме краще. Так, це глина. О, ще десь... 10 хвилин пошасти. Це просто палка. Палки-палки. Да, может. Светляна пляжка, краще по голове бья, ниш цела. Потрапляя скловочи, там тролливаль, болечи.